Даша селфи, наша любимая коллега, всегда находит повод, на что обратить внимание. Она и ее верный маленький телефончик готовы поставить вопрос ребром, обратив внимание вас, дорогие зрители, на какую-то проблему, которую они считают достойной внимания. Посмотрим, что же стало такой проблемой на этот раз. Сегодня с ночи не сплю. И не потому, что я гуляла, а из-за того, что у меня под окнами скрипят качели. Я очень хочу спать. Кому пожаловаться, чтобы отремонтировали детские площадки и смазали качели? Якщо у вас є така проблема, ви звертаєтесь до ЖЕКу з відповідною заявою. Але завжди існує ризик того, що якщо ця гойдалка не знаходиться на балансі вашого ЖЕКу, ЖЕК не зобов'язаний вчиняти якісь дії, лагодити її, тому вам просто доведеться взяти якесь масло відповідно, піти, зробити це самостійно. Тож мені тебе дуже шкода, але буде набагато ефективніше і швидше, якщо ти зараз підеш візьми масло і полагодиш ту карусель дитячу. Опять скрипит потертая качель. И давайте так, это был совет специалиста, который объяснял Даше, как бороться со скрипящими качелями под окном. Но у Даши всегда свое мнение, и иногда оно намного более интересное. Предлагаю перетащить вот эту качель под окна начальника ЖЭКа. И пускай он с утра слушает вот эту вот музыку. Вот.